Приветствую, друзья! Сегодня мы в очередной раз окунемся в самую гущу музыкальных вибраций и рассмотрим наушники, наверное, с самым говорящим названием T-Audio Hype 2. Да, хайпа эта модель действительно заслуживает, причем как по звуку, так и по качеству использованных компонентов, где нам обещают два хитро расположенных динамика и две балансных арматуры Sonion самого последнего поколения. То, что они мне понравились, поняли, наверное, уже все. Ну а на что они способны, об этом я вам сегодня и расскажу. Собственно, поехали! Пришла модель в исполинской такой коробке с изображением наушников и списком их технических характеристик, где стоит отметить довольно неочевидную схему из двух изобарически расположенных 10-мм динамиков и двух же арматур Sonion 2356 и E25ST001, где последний представляет из себя высокочастотный твиттер, а 2356, соответственно, отвечает исключительно за средние частоты. Причем импеданс всей этой конструкции составляет 25 Ом, а чувствительность 108 дБ. В комплект нам положили большой матерчатый бокс, тряпочку для ухода за наушниками, пенки и набор белых силиконовых амбушюр разного размера. Чем-то они, конечно, похожи на КБ-07, но силикон здесь грубее, да и слишком плотный он какой-то. Зато кабель просто шикарный, мягкий, витой, с приличным сечением и сопротивлением на каждый из жил всего в 13 сотых Ома. Просто великолепное решение, жаль, что он только на 3,5 мм. Я бы парочку таких точно докупил. Сами чашечки сделаны из гипоаллергенной смолы с приличного диаметра компенсационным отверстием, среднего размера звуководом и абстрактным рисунком, расположенным на внешней части конструкции. Смотрится это не особо броско, зато они не очень большие, да и посадка совершенно фантастическая. Вот так, друзья, это все и выглядит. По измерениям у нас стандартный по амплитуде и затуханию импульс, незначительные расхождения между каналами и искажения в пике, достигающие 1,8%, что уже немного выше нормы. Фаза ведет себя естественно, а затухание на 30 и 60 дБ составляют классические уже значения без сколь-либо серьезных возмущений. По АЧХ же мы имеем подъем низких частот на 9 дБ с правильным заходом на середину, аналогичные амплитуды выделения области разборчивости, акцент на имитации ушной раковины и легкий пик на области, отвечающий за усиление резкости звучания. После чего тремя акцентами нам возвращают в звук воздух и слегка подчеркивают верх диапазона. Если сравнить этот график с почти идеальной реализацией хармоновской кривой в Симгод EM6L, становится понятно, на что они, так сказать, опирались. Отличная настройка, все как по учебнику. По подаче же это какое-то совершенно фантастическое сочетание качеств, за которое, собственно, я и полюбил эту модель. Звук сочный, подробный и до магнетизма притягательный. При этом всего тут в достатке. И бас хорошо так ощутим, и ритм-секция не дутая, и верха не пытаются как-то искусственно высветить атмосферу, чтобы выжать из нее то, чего там по сути нет. Музыка реально как живая, с какой стороны на нее не посмотри. Да, кто-то любит поярче, где доминирует четкость и прозрачность, а кто-то предпочитает максимально острые атаки и нейтральный окрас. Однако в любом из этих случаев мы идем на некоторый компромисс с телесностью, общей однородностью звучания и так называемым импульсом, который берет свою силу из низкочастотного базиса, проносится сквозь все средние частоты и реализуется в том числе в высокочастотных резонансах.
Все это близко к природе звука, и все это есть в Hype 2. Именно поэтому я и считаю героев обзора просто идеально сбалансированными и в акустическом смысле невероятно красивыми. Согласен, экспрессия тут не имеет ярко выраженного акцента, текстуры без особого лоска, да и на разрешении не делается какого-то значительного акцента, чтобы вам, так сказать, понравиться и вызвать вау-эффект. Здесь скорее упор идет на глубину, насыщенность и динамику в ее макросоставляющей. То есть образы воспринимаются целиком, без навязывания их структуры. И, что я особенно в них ценю, тут нет вытягивания качества за счет типа использованных излучателей. Это когда арматурой нам пытаются поднять общее разрешение или динамиком докачивают телесности в хлипкую по своей природе середину. В Hype 2 же я чувствую даже не грамотно склеенную цепочку, а один единственный суперизлучатель, который дает нам приятный аналоговый окрас, естественный такой же рок, разделение и просто превосходную по своему уровню прорисовку нюансов. В лицо нам это не выпячивается, однако разрешение тут реально очень высокое, да и удар по своей скорости и хлесткости на довольно неплохом уровне. Все скромно и спокойно лишь на первый взгляд, а внутри этого бушует целый ураган задора, драйва и всевозможных эмоций. Знаю, некоторые скажут, что Hype 2, по их мнению, не доводят ту самую эмоциональную составляющую до каких-нибудь экзальтированных состояний, то есть в них нет желания встать и буквально броситься в пляс. Однако само это эмоциональное ядро находится в некотором таком пограничном состоянии, то есть удовольствие приходит как взрыв, мгновенно и глобально по своему характеру, в чем без сомнения есть свой особенный кайф. Разбирая по частотам, бас тут наделен приличной глубиной и крайне неплох в текстурах. Серединка дает ощущение единого, однородного и очень мелодичного звучания, при этом насыщая образы просто россыпью различных оттенков и нюансов. А верха немного притушены по выразительности, но продолжительны, комфортны и, так сказать, ощутимы. То есть обладают массой, объемом и должным уровнем разделения. Все верно. Это музыкальное, певучее, просто сверхпритягательное звучание для тех, кому важна телесность, собранность и натуральность звучания. Без попытки развлечь, что-то подчеркнуть или чем-то казаться. Именно поэтому здесь в очень ограниченных пределах замешаны такие качества, как нейтральность, мониторность или подчеркнутая техничность. По стилистике же наушники справятся с чем угодно. Им прекрасно удается передать и настроение джаза, и эстетическую вычурность академической музыки, абстрактные текстуры в электронике и агрессию панк-рока или тяжелого металла. В любом случае звук будет объемным, живым и просто невероятно вкусным. Да, без яркости на верхах и с легкой эмоциональной напряженностью, однако это как пикантный соус делает звук только лучше. На их фоне такие новинки, как Kefine Clonar или Kenera Freya 2.0 кажутся слишком уж легковесными и воздушными, и KOH-10S чересчур яркими и немного рисковатыми на верхах, а Hidis MS3 агрессивно резкими и крайне грубыми по характеру. То есть, чем их не сравни, везде они будут как минимум не хуже, а зачастую даже чуть интереснее конкурентов. Сочность, прекрасная прорисовка сцены и естественные, глубокие, подробно переданные образы лично мне дают просто фантастическое погружение в звук и к тому же не утомляют своей настройкой. Для тех, кто планирует использовать их для мониторинга, компьютерных игр или другой профессиональной деятельности, это чрезвычайно важный фактор.
Немного расстраивает лишь их требование к усилительной части. Это, конечно, не магнитопланар и тем более не электростатические гибриды, но хотя бы 100 милливатт мощности на 32 Ома нагрузки им лучше предоставить. Ну и попробуйте их по балансу. Увидите, так они раскроются еще лучше. Единственное, будьте аккуратны с подбором кабеля. Пробовал их с медным и графеновым, не спелись от слова вообще. Куда предпочтительнее оказалось серебро и недорогие посеребренные решения. Итогом гибридные четырехдрайверные наушники T-Audio Hype 2 просто превосходно сидят. Кабель в комплект положили нормальный, практически идеальная настройка по кривой Хармана 2019 года и, что куда важнее, потрясающе сочные, подробные и практически живые музыкальные образы. Да, наушники не пытаются нас удивить или как-то развлечь, но если вслушаться, то там максимально точное, насыщенное и просто сверхвыразительное звучание с каким-то просто запредельным уровнем погружения в материал. Согласен, есть в эту цену и другие достаточно сильные модели, но при прямом сравнении в них то там, то тут обнаруживаются всякие мелкие недочеты. Героев же обзора я по праву могу назвать хотя и не самым эффектным, но полностью универсальным и сбалансированным с акустической точки зрения решением. То есть это еще один суперхит в копилку лучших наушников этого года. Я от них, друзья, в полнейшем восторге. Очень рекомендую их послушать. А на этом у меня все. Это были наушники T-Audio Hype 2. Не забывайте, что у нас есть группы ВКонтакте и Телеграме. Подписывайтесь на них. Всем, друзья, добра!